Если ты ищешь счастье, а ты его точно ищешь, будет легче, светлее и проще его не достичь трудом. Поменьше материальной, побольше духовной пищи. И сколько ни изощряйся, а счастье всегда простом. В природе, в вине и хлебе, в закатных лучах, в рассвете, в умении улыбаться, когда на душе темно, в способности верить в чудо, и если захочешь, в детях, открой свое сердце, словно не ведало зла оно. Не жалуйся, и не нужно жалеть себя, лгать, лениться, будь гордым, но вот гордыню не смей подпускать к уму. Всегда улыбайся, если в чужие глаза и лица ты смотришь из любопытства. Будь скромным в чужом дому. Но самое основное, пока ты живешь и дышишь, запомни слова, о, я их тебе говорю, любя. Если ты ищешь счастье, а ты его точно ищешь, оно у тебя под носом, точнее, внутри тебя.